Всем привет, мужики! Купил в 2021 году Kia Sportage себе в третьем кузове. Купил у знакомого. О проблемах двигателя знал. То, что он страдает задирами. Покупал специально после капиталки. Двигатель ремонтировали на 116 тысячах. Сейчас пробег 144. После капиталки, получается, проехал около 30 тысяч километров. И вот началась такая проблема. Появляется посторонний звук при прогреве. И на оборотах, в принципе, выше 2000 оборотов звук вставлю в видео. Он, конечно, не так сильно передается, как вживую. Но послушайте тоже. Вот. Звук усиливается. Начал я обращать на него уже где-то больше года назад. Он начал появляться. Но те, кто не разбирается, конечно, в машинах, могут не услышать его. Да им это, наверное, не интересно. В общем, продемонстрирую работу двигателя. В общем, ездил на диагностику к знакомым мотористам. Проверили зазоры клапанов, цепь, натяжитель фазовращателя, люфт поршня при поднятии в верхнюю мертвую точку. В общем, ничего так и не нашли. В общем, все говорят, что все хорошо сверху. Наиболее вероятно, что это перекладка поршня, то есть юбка поршня стучит о стенки цилиндра. Вот. Всегда лил масло Матюль 5В30 после ремонта. Вот. Сейчас попробую залить 10В40, масло погуще. Если стук не уйдет, посторонний звук вот этот, то тогда нужно искать где-то не внизу, а сверху. А если уже уйдет, то получается повторная капиталка. Вот. Если кто-то сталкивался с такой проблемой, либо знает причину, знает, как ее устранить, напишите в комментариях. Может быть, я что-то неправильно думаю.